же Бабур мектеп болобу. Барлык жерде ушу президенттик шайлоого Человек, который на родительском собрании ведет открытую агитацию в пользу кандидата от политической партии СДПК, является директором 71-й школы имени Айдара Рахманалиева Сарайского айлокмету Карасуйского района. На этом собрании участвовало около 300 родителей. Нашей съемочной группе удалось заснять незаконную агитацию на телефон. На предупреждение о том, что она, как директор государственного учебного заведения, получая зарплату из бюджета республики, тем более при исполнении своих служебных обязанностей, не имеет права вести агитацию и нарушает таким образом закон, женщина ответила, что просто об этом не знала. Я почему так говорила? У нас ведь новые школы строят. Это наше правительство создало условия для этого. Только поэтому с самыми хорошими намерениями я это сказала. Но то, что это является нарушением закона, я не знала. А между тем в этой школе открыт избирательный участок под номером 5169. Число избирателей составляет 2000 человек. Здесь обучается 800 детей. Штаб директора. А в этом здании, которое находится во дворе средней школы номер 65 и относится к Кызылкыштакскому айлокмету, расположился штаб кандидата от партии СДПК. Это видео было снято местными активистами. По понятным мотивам автор видео предпочли остаться неизвестными, но согласились дать интервью. В 20 метрах от штаба расположена участковая избирательная комиссия номер 5237 Кызылкыштак. Поэтому это грубо нарушает требования закона. Необходимо, я думаю, привлечь к ответственности главу Кызылкыштакского айлокмету Шарабеддина Капарова, который грубо нарушает требования решения Совета безопасности Кыргызской республики от 11 сентября 2017 года, где президент Кыргызской республики Алмазбек Атамбаев потребовал от органов местного самоуправления строго следовать требованиям закона. Примечательно, что непосредственно в том здании, где находится штаб кандидата от СДПК, располагается избирательный участок номер 5237. Между тем, по словам зампредседателя ЦИК Абдыджапара Бекматова, открывать штабы в зданиях, принадлежащих муниципальной собственности, является нарушением закона. Использовать государственные или муниципальные здания в качестве штаба политической партии нельзя. С кандидатами нельзя заключать такие договоры. Они должны использоваться совсем в других целях. Как рассказывают активисты, когда они снимали это видео, им пытался помешать руководитель расположившегося там штаба Бахадыр Халматов. Накануне же, ближе к обеду, со стен здания убрали баннеры и флаги, а на дверь повесили замок. В Кызылкыштакском айлокмету заверили, что помещение для размещения в нем штаба в аренду не сдавали. В этом месте есть почта, но никогда штаба здесь нет и не было. Это муниципальное здание, здесь невозможно открыть штаб. Проверке должен подлежать и факт открытия избирательного участка в доме главы Папанского айлокмету на участке Акбура-2 этого же района. Мужчина является представителем власти на местах. Подобный факт может быть расценен как использование административного ресурса. Елена Яковлева, Болот Исаев, Гульжан Алтымышбаева, Бекжан Туктусунов, НТС.